На парковке Донецкого кемпинга расположилось более десятка автодомов. В них проживают футбольные фанаты из Франции. Каждый дом на колесах оборудован санитарными удобствами и кроватями. Здесь же иностранные болельщики готовят еду. Эта семья приехала из Франции. Рассказывают, путешествовать в автодоме довольно дорого и не всегда комфортно. По стоимости примерно так же, как и проживание в отеле. Но, по их словам, свободу передвижения не заметит никакие удобства. Впрочем, все необходимое здесь есть. Душ, холодильник, туалет, четыре кровати и даже газовая плита. Африка Африка, Азия, Европа, да хоть вокруг света. В автодоме можно поехать куда угодно, этим он и удобен. В Украине французы впервые рассказывают, приехали не только болеть за свою команду, но и попутешествовать. После сегодняшнего матча собираются в Киев, затем обратно в Донецк. Поддерживать французскую сборную не перестают даже в кемпинге. Рассказывают, поездку запланировали на три недели. На несколько дней собираются остановиться в Крыму. А вот в Мариуполе иностранцам не понравилось. Говорят, город слишком грязный. До же французы назвали чистым и зеленым. Слишком жарко, солнце все время светит, но красиво. Люди очень симпатичные. Путешествием по стране семья довольна, но качество дорог, по их словам, оставляет желать лучшего. Болельщиков приятно удивили украинцы. Они дружелюбны и искренне стараются помочь. Однако гости признаются, поговорить по-французски с местными жителями им так и не удалось. Поэтому приступают к изучению русского языка екатерина пороханяк владимир ребриков панорама